Всем привет, вы на канале Бейджик. Сегодня по запросу моего лучшего друга мы будем проходить метель. Если что, на протяжении всего этого видео будет вот этот водяной знак Маникэм. Я не знаю, как его убрать, так что довольствуемся тем, что есть. Стартуем. Играем в приложение Метель. Мадович. Unity Linked Squad. Начинаем игру. Сегодня мы проходим Метель Алан. Не будем смотреть, что он там делал на работе. Будем сразу проходить. Берем молоток. И бьем в эту стеклышко. Не знаю даже. Что за шум? Да не вылезет. Ой, точнее, не заметит. Ну, главное, чтобы он нас не заметил. Что тебе нужно? У тебя просто линзы запотели. Ну вот. Идем обратно. Вводим пин-код. 2746. Нет. Дверьку открываем. Лутаемся в этих. Пусто. Опа. Рукоятей. Рукоятку берем вот сюда. Вынимаем гайку. Лом. Это очень хорошо, я вам говорю. А тут берем отвертка. Так. Пока что нет. Пока что дверь закрываем. Как выйти? И выключаем панель. Все закрыл, все закрыл. Так, теперь ждем. Да, надеюсь, что он ничего не заметит. Если заметит, то у нас еще 2 жизни останется. А что не так-то? Ты линзы свои протри, потом уже смотри. Вот я тебе о том же. Все, можно выходить. Значит, берем гвоздодер, заходим, убираем календарик и освобождаем часть кирки Б. А сейчас нам надо разблокировать часть кирки А. Она находится в ванной комнате. С помощью отвертки. Мы должны ее разблокировать. Вот она в туалете. Кирка. И быстро, просто очень быстро. Закрываем. Отключаем. Похоже, у нас будет спидран на 5 минут. Что ли? Кирку, значит, сделали. Теперь нам надо рычаг от лифта. И еще что-то, я не помню уже. Ну, что-то нам нужно. Вот, он принес. Гвоздодер, походу, принес. Ну, что-то он там да, он принес гвоздодер. Вот он мой лежит. Что тебе нужно? Все нормально. Ты забыл линзы протереть, я тебе напомню. Ну. Выходим. Берем болторез. Опять включаем панельку. Дверь открыть. Открываем. Теперь берем дверной засов.
Все, теперь включаем питание. Заблокируем дверку. Лифт. Нет. Давайте сначала возьмем рычаг. Не будем тянуть время. И тут уже лифт. Да. Хорошо, идем. Лифтик мой. Быстрее. О боже, ж тут женщина. Так, он сейчас будет открывать дверь. Пытаться. Но не откроет ее. Не открою. Не открою. Быстрей. Давай. Давай, оп. Все, погнал, быстро. Быстро. Все. Да. А ты меня не поймаешь, тупой. Все, плаки. Я и так проклят. Ладно, шутка. А там у нас Адель. Ну, глава. Фух. Я бы тебе с радостью помог. Но мне нужно домой. Все, сбежали. На 6 минут. Ай, конечно, это было легко, но я прошел его только второй раз. Ладно, всем пока. Моего друга оставлю в описании этого видео. Всем пока.